Господь, мы хотим быть не только слушателями слова, мы хотим быть делателями. Помоги нам, Господь, действительно делать что-нибудь с этим учением и словом, которое Ты даешь нам на этой неделе. Во имя Иисуса Христа. Что мы читали вчера, если вы помните, это Евангелие от Иоанна. Откроем, пожалуйста. Евангелие от Иоанна, 6 глава, с 5 стиха. Давайте будем читать. Иисус возвет очи и, увидев, что множество народа идет к Нему, говорит Филиппу: «Дай нам купить хлебов, чтобы их накормить». Говорил же это, испытывая его, ибо сам знал, что хотел сделать. Филипп отвечал ему: «Им на 200 динариев недовольно будет хлеба, чтобы каждому из них досталось хотя понемногу». Один из учеников его, Андрей, брат Симона Петра, говорит ему: «Здесь есть у одного мальчика 5 хлебов ячменных и 2 рыбки. Но что это для такого множества?» Иисус сказал: «Велите им возлечь». Было же на том месте много травы. Итак, возлегло людей числом около 5000. Иисус взял хлебы и воздал благодарение, раздал ученикам, а ученики возлежавшим, также и рыбы, сколько кто хотел. Вчера мы говорили о том, что обнаружите ваши ресурсы на такой теме. И на этой неделе мы будем говорить только об этой теме. Обнаружите и используйте. Научите обнаружить и использовать свои ресурсы. Научите обнаружить и использовать свои ресурсы. Бог в каждом человеке закладывал столько, чтобы достаточно ему было состояться в жизни. Пишите это. В каждом человеке Господь закладывал столько богатств, столько ресурсов, столько резерв, столько даров, столько способностей, заложенные, скрытые в каждом человеке, что даже если бы человек реализовывал только одну часть, даже от 10% всего лишь заложено Богом в нем ресурсы, это достаточно, чтобы он кормил себя. Это достаточно, чтобы он был богатым человеком. Только 10%. Это достаточно, чтобы человек был не только богатым, но чтобы он содержал многих других. И я говорю, проблема в том, что мы часто не осознали и не знаем, не благодарны, не видели и не определили свои ресурсы. Мы не выяснили для себя, где же эти наши способности, где же эти наши силы. Мы не видели, мы не выяснили их для себя. А то, что ты не обнаружил, ты не можешь употребить. Все скажите, то, что я не обнаружил, я не могу употребить. Поэтому я и дал нам это задание вчера. После того, как мы прошли примеры Иисуса, после того, как мы прошли примеры талантов, что вы должны прежде всего знать, что у вас есть. И я дал много примеров, что даже отрицательные опыты жизни, это тоже богатство. Я дал примеры, положительные опыты жизни, это тоже богатство, это тоже ресурсы. Напишите, перечислите для себя, что за опыты, что за переживания. Даже ваше воспитание, с детства, это тоже ваши ресурсы. Ваши знания, это ваши ресурсы и богатства. Ваши возможности, это ваши ресурсы. Так, то есть у нас много чего есть. Только мы не осознали это, мы не осознали себя, мы не оценили себя. Я пример этих талантов, тем, кому Иисус дал таланты. Одному он дал 5, одному 3, одному 1. Тому, кому он дал 1, ничего не сделал со своим талантом. Не потому что нельзя ничего делать с одним талантом, а потому что он пренебрег малое, которое у него было, которое Бог ему дал.
On dumal este Bog yemudal Bog dal tem piat etim 3 pashimo on dojim polishi to kadin. On dumal univo ni shivo niet. Потому что он сравнивал себя с другими. Он думал, что у него ничего нет. Это неправда. Бог пустыми никого не пускает в этот мир. Мы все богаты ресурсами. Скажите кому-то, ты богат потенциалом, ресурсами. Разница между богатыми людьми. Вчерашний девиз. Какой был вчерашний девиз? Кто помнит? Принцип, главный принцип. Не важно, сколько у тебя есть. Важно, что ты делаешь с тем, что у тебя есть. Не важно, сколько у тебя есть. Самое главное, что ты делаешь с тем, что у тебя есть. Братья и сестры, смотрите на меня. Не важно, сколько, как мало того, что у тебя есть. И это то, что Бог хотел учить нас в этой истории притчи, Матфея 25 глава. Важно, что ты сделал с тем, что у тебя есть. Не важно, как мало или как много твоих возможностей, ресурсов. Не важно, сколько денег у тебя есть, или столько денег у тебя нет, или у тебя есть. Ты говоришь, у меня нет $1000. Если бы у меня было, я бы что-то сделал. Это неправда. Даже если у тебя нет ни одного гривня, ты все равно можешь состояться. Я приводил примеры вчера, я не хочу повторять их. Это девиз вчерашний день. Не важно, как мало у тебя есть, не важно сколько, мало или много. Если у тебя будет $1 миллион, и ты не будешь использовать их, ты все равно будешь нищим. Важно, то, что более важно, это что ты делаешь с тем, что у тебя есть. Если у тебя будет только $5, и ты будешь их разумно использовать, ты состоишься. Пастор Sunday приехал в эту страну только $20 в кармане. Вы знаете, через нашу церковь на сегодняшний день проходит около $1 миллиона каждый год. Я приехал только $20. О чем эта речь идет, друзья? Потому что не важно, насколько мало или насколько много, что ты сделаешь, что ты делаешь. Однако, прежде чем ты сможешь что-то делать с тем, что у тебя есть, ты должен прежде всего осознать, что у тебя что-то есть, во-первых. Поэтому, когда к Иисусу пришли и сказали ему, Иисус, столько много людей, 20 000 человек, а у нас только 2 рыбки и 5 куски хлеба. Иисус им сказал, принесите мне. Они говорят, куда тебе принести, Иисус? Эти 2 рыбки, это обед для маленького ребенка. Иисус хотел им преподнести совсем другой урок. Что Иисус хотел им донести? Он хотел им сказать, вы, ребята, ну недалекие, вы не поняли. Я не ищу, чтобы вы мне дали теперь все для всех. Я хочу вас научить, что не важно, сколько есть. Но, во-первых, нужно определить, что есть. Поэтому он говорит, найдите что-нибудь. Есть что-нибудь. Они говорят, что-то там есть, там 2 рыбки, 3. Пренебрегаю свои ресурсы. И говорит, все равно найдите мне эти 2 рыбки, принесите мне эти 2 рыбки, принесите мне 5 хлебов. Иисусу важно, чтобы Бог дает нам принцип. Первый принцип. Ты должен знать, что у тебя есть что-то. И какой бы ты ни был бедный, вчера здесь сидел с нами брат из столовой Стефани. Даже если ты в столовой Стефани бомжуешь и кушаешь там, это еще не уважительная причина, чтобы сказать, что ты не состоишься в жизни. Даже оттуда, у тебя ничего даже кушать нет. Даже у тебя ничего одеть, ты даже воняешь, допустим. Все хорошо. Если вы такой, вы мой кандидат, вы мой пациент. Вы мои пациенты. Вы мои клиенты, да. Вы мои клиенты. У тебя ничего нет? Окей. Пойми. Если у тебя глаза, это есть богатство, это есть ресурсы. Если у тебя есть ноги, оба, которые ходят, это уже есть ресурсы и богатство.
Если у тебя есть обе руки, это уже есть богатство и ресурсы. Ты умеешь считать, это уже ресурсы. Что ты видишь, что ты понимаешь. Есть ли у кого-то газета здесь, первый месяц, газета января месяца, дайте мне. Но проблема мира сего в том, что весь мир думает, давай сюда, пастор, потому что весь мир думает, что если бы у меня только было больше чего-то, я бы не так жил, как я сейчас живу. Если бы у меня только было бы больше знакомых, у меня бы жизнь была другая. Если бы у меня было бы больше денег, у меня бы жизнь была бы другая. Если бы у меня было связи, у меня бы... Это неправда. Скажите все, это неправда. Иисус говорит, они, ученики то же самое сказали, если бы у нас были 200 динариев, и это не хватило. Есть такие категории людей, которые всегда пренебрегают ресурсы. Даже если бы они нашли 200 динариев, все равно они бы пренебрегали. Но Иисус говорит, нету 200 динариев, и это не хватит. Значит, им не надо 200 динариев. Дайте мне даже мальчика обед, 2 рыбки, 5 хлебов. Я хочу вам показать и донести до вас, что не важно, насколько мало что есть. Что-то есть, и это хорошо. Не важно, насколько мало. Важно, чтобы мы запустили это малое. Важно, чтобы мы выявили это малое. Поэтому я сказал, напишите свои ресурсы. Выявите свои дары. Выявите свои ресурсы. Выявите ваши богатства. Знайте, что они у вас есть. Поверьте, что вы богатые. Поверьте, что вы не нищие. Поверьте, что вы имеете что-то. Поверьте, что вы не пропадшие. Поверьте, что Бог вам что-то доверил. Поверьте, что у вас что-то есть. Это же факт, это правда. Вы богатые уже чем-то. И в этой газете нашей есть такой интересные статистики, которые заставят всех нас задуматься о том, что действительно мы все богатые. Только не осознаем это. Читай, пожалуйста. «Живи, как будто на земле рай». Это называется, эта статья. «Если сократить все человечество до села, где живут 100 жителей, беря во внимание все пропорциональные соотношения, вот как будет выглядеть население этого села. 57... Да, здесь приводится пример, что если взять весь мир и сократить его, как будто это село, в котором живут 100 человек, то что мы получим? Вот какая картина получится тогда. 57 человек в этом селе, это будут азиаты. 21 европеец, 14 американцев и 8 африканцев. 52 человека будут женщинами, 48 мужчинами, 70 цветными, 30 белыми, 89 гетеросексуальными, 11 гомосексуалистами. 6 особ будут владеть 59% всего мирового богатства, и все 6 будут из США. У 80 не будет нормальных жилищных условий, 70 будут неграмотными, 50 будут полуголодными, 1 умрет, 2 родятся. У одного будет компьютер, только один будет иметь высшее образование. Если посмотреть на мир с этой точки зрения, станет понятным, что необходимость солидарности, понимания и терпимости образования очень высока. Подумайте об этом. Если сегодня с утра ты проснулся здоровым, ты счастливее 1 миллиона человек, которые не доживут до следующего дня. Если ты никогда не переживал войну, одиночество заключения, агонию, издевательство или голод, ты счастливее 500 миллионов человек в этом мире. Если ты можешь идти в церковь без страха и угроз заключения или смерти, ты счастливее 3 миллиардов человек в этом мире. Если в твоем холодильнике есть еда, ты одет, у тебя есть крыша над головой и постель, ты богаче 75% людей в этом мире. Еще раз скажи. Если в твоем холодильнике есть Вы слушаете, еда, да? ты одет, у тебя есть крыша над головой и постель, ты богаче 75% людей в этом мире. А вы думаете, что вы самые несчастные люди на свете? Украинцы, проснитесь. Если у тебя есть счет в банке, деньги в кошельке,
или даже несколько монет в копилке, ты принадлежишь к 8% обеспеченных людей в этом мире. 8%. Кто-нибудь слышит вообще о чем речь? Если ты читаешь этот текст, ты вдвойне благословений. Почему? Потому что, во-первых, кто-то подумал о тебе. Во-вторых, ты не принадлежишь к тем 2 миллиардам людей, которые не умеют читать. Кто-то когда-то сказал: работай так, как будто тебе не нужны деньги. Люби так, как будто никто никогда не причинял тебе боль. Танцуй так, как будто никто на тебя не смотрит. Пой так, как будто никто не слышит. Живи так, как будто на земле рай. Спасибо. Вот. Но весь мир жалуется. Весь мир жалуется, потому что они не выявили свое богатство. Если по этим статистикам, да, станет понятно, что весь большинство населения мира бы завидовали вас даже. Вы богатые, только вы не знали об этом. Скажи кому-то: ты богат, знаешь ли ты об этом? Теперь откройте, пожалуйста, Притчи, 29 глава, 13 стих. Бедный и лихоимец встречаются друг с другом, но свет глазам того и другого дает Господь. Окей? Теперь откройте 22 глава Притчи, 2 стих. Богатые и бедные встречаются друг с другом, того и другого создал то Господь. 29 глава, которую мы читали, 13 стих. Там написано бедный или лихоимец. Но это на английском это не лихоимец, там написано. Написано богатый, состоятельный. Бедные и богатые встречаются. Бог дает глаза тому и другому. Вот как написано, свет тому и другому, глаза тому и другому. И здесь тоже написано: и бедные, и богатые встречаются. И какая разница? Того и другого создал Господь. Окей. Что имеется в виду? Того и другого создал Господь. Бедные, богатые. 2 человека мне сюда, например, быстренько. Он выше, богатый, бедный. Смотрите сюда, друзья. Он богатый, миллионер, а он бомжей. Но смотрите сюда. Написано, Бог создал этого и этого. Кто согласен? Аминь. Но единственная разница, то, что вы должны понять, там не имеется в виду, что Бог создал этого богатого и этого нищего. Нет. Имеется в виду, Бог создал этого человека и этого человека. Но однако Бог никого не создает бедным или богатым. Бог его не создал богатым. Никто с утробы матери не рождается богатым. Бог никого не создает и дает ему значок. Где-то там трусы или... Вообще у кого нету трусей. Бог специально придумал, чтобы ни у кого не родился. Чтобы никто не родился с трусами. Чтобы все могли рождаться одинаковыми, голыми. Чтобы всем дать тем самым одинаковые возможности, одинаковые условия. Алло, никто не рожден быть богатым. Вы знаете, когда я жил в Африке, я рос, после того, как мы все потеряли, мы стали нищими. Я начал думать, что те, которые богатые, это им дано от Бога быть богатым. Теперь я уже так не думаю. И до сих пор я знаю, Украина, вы смотрите, допустим, на черновецких, которые имеют правец, или на другие, вы думаете, что им повезло? Ну, им дано от Бога, это им дано. Вы не сожалеете, вы не завидуете в церкви, потому что вы думаете, что это Бог сделал их богатым. И поэтому Бог сделал их богатым, а не сделал бедным. Неправильная теология. Это лжеучение. Бог никого не посылает в мир богатым. Бог никого не создает богатым.
Бог создает всеми голыми. И посылает сюда их в мир тоже голыми. Без золотых персиков в руках. И без золотых ложки во рту. Все одинаковые. Однако, там написано, второе место, которое Мишель прищит, 29:13 написано, они встречаются. Бедные, богатые. Это значит, Богу, какой высокомерный, богатый, тебе повезло, ты там не попадаешь. А Бог говорит, да, они встречаются, да, Бог создал и того. Но Бог не создал ни того бедного, ни того богатого. Бог создал их обоими богатыми. Согласно Бытие 1:31, Бог всех создал богатыми. Если ты стал нищим, как человек, созданный по образу Бога, ты банкрот, и ты должен ответить перед Богом за твое банкротство. Как ты стал таким? Как ты докатался до такой нищеты, это твоя проблема. Потому что Бог создал и сказал, что все, что Он создал, весьма хорошо. Почему Он говорит весьма хорошо? Потому что Бог знал, что в этом Он заложил в него все достаточно ресурсы, чтобы его понять, и чтобы с этих ресурсов он состоялся и стал великим. И то же самое здесь. В нас все заложено массе способностей, массе продуктивности, массе идей, массе ресурсов. Не один, не два, не 10. Однако, каждый ответственность сам за то, чтобы обнаружить эти ресурсы, оценить эти ресурсы, выделять эти ресурсы, а потом, это важно, то, что я сейчас скажу, исследовать и развивать эти ресурсы, а потом на конечном этапе использовать эти ресурсы. 3 этапа я говорил. Кто не написал, тот пропустил. Самое интересное, кассету возьмешь. Потому что дается вам всем одинаковый. И что Бог имеет в виду? Бог имеет в виду, что тому и другому Он дал глаза. Бог дал всем одинаковые. Он дает свет, глаза их. Он дает тому и другому свет. Он дает тому и другому глаза. Почему Он стал нищим и Он стал богатым? Слушайте сюда. Потому что это глаза не физически обязательно. Потому что вы скажете, что слепой. Нет, имеется в виду глаза, способность видеть. Вот, он увидел в себе эти ресурсы. Вот почему я сказал, не сядете, пока вы не напишите свои ресурсы. Свои богатства, как я вас учил вчера. У вас это есть. Потому что это начало нищеты. Когда вы ничего не пишете, когда вам пастор говорит. Потому что вам даже хотят помочь обнаружить. Вы не способны даже себе самому помочь. Вот почему обидно. Вам даже уже все в рот уже разжевывали полностью. Не 2 часа я говорил вчера. Уже разжевывали, уже все вкладывал вам в рот. Глотать и способен. И даже глотать не способны. Вот почему люди приходят к нищету. Вот разница между богатым и нищим только в одном. Бог дает обоим глаза, но только один способен видеть. Он видел в себе ценность. Он видел в себе дары. Он видел в себе ресурсы. Он видел в себе таланты. Он видел в себе способности. Он видел, он поверил в это, что у него что-то есть. Увидел, что я могу что-то делать. Увидел разница между богатым и бедным человеком в том, что кто-то богатый способен видеть. А бедный ничего поголовно не видит. Моя ничего нет. Моя способности нет. Родственников нет. Связей нет. Денег нет. Талантов нет. Он ничего не видит. По это задницу надо ему подать, чтобы он проснулся чуть-чуть. Вот это самое длинный, как это, розга. Шлопать нужно было бы. Hello?
Вы должны увидеть. Это то, что Иисус пытался сказать своим ученикам. И кто-то говорил, слава Богу за Андрея, брата Петра. Он говорит, пастор, он говорит, Иисус, я увидел ребенка одного. Что же самое видел? Иоанн пришел до того, или Филипп пришел до того. Он говорит, но даже 200 динаров, даже он видит 200 динаров, он смотрит на 200 динаров и говорит, все равно это не пойдет. Ну, даже 200 динаров, он смотрит, но не видит. Слушай, одно дело смотреть, но совсем другое дело видеть. Тот же самый Филипп, смотри на этого ребенка, как возраста моего Фареса, который ребенку, мама дала пищи покушать. И он видит, что у него же есть две рыбки, 5 хлебов. Но Филипп, в голове он думает, ребенку, он не видит ничего. А другой видит перспективу. Но Иисус говорит, принеси что-нибудь. Но это же что-то. Взял и принес Иисус. Вот наша проблема. Причина бедности в том, что все смотрят, но не видят. Смотрят на себя, на свою жизнь и ничего хорошего не видят. Смотрят на окружающие, смотрят на богатство и не видят богатство. Поэтому Майс Моро говорил про это самое, что грязь и мусор, и мусорник, это в глаза смотрящего. Некоторые смотрят на мусорник и говорят, это же мусорник. А кто-то посмотрит на это мусорник и увидит бизнес там. Некоторые смотрят на Украину и видят развалину, потому что они только смотрят, они ничего не видят. А кто-то посмотрит на Украину и видит, будь мой, это же инвестиции, здесь столько, и того нету. Он видит. Но, чтобы вообще состояться в жизни, нужно начинать видеть себя. И видеть в себе, видеть те изначальные, заложенные в вас Богом ресурсы, дары, способности, то, что вы можете делать. Тоже написать свои ресурсы. Только половина опять. Остальные все равно не дошло до них, да? Но ничего, пускай они... Мы будем вас кормить с бомжами там, Салово, Стефани. Но что поделаешь? Надо же милосердие проявить. Но зачем нужно именно тебя кормить, подачку подавать, когда ты должен других кормить? Кем ты хочешь быть? Какой стороне баррикада? Стороны того, который подает, или тот, который принимает? Мы хотим вам помочь обнаружить то, что ты богат уже. У тебя уже что-то есть. В этой истории, тому, кому Бог дал 5, Бог дал этому один, только талант. Он говорит, один шум не сделать одного. Второй этап. Даже после того, как вы, второй урок, когда вы обнаруживаете ваши ресурсы, и то, что у тебя есть, заложено в тебе, ты должен оценить его. Вот он говорит, один шум не сделать, он пренебрег и похоронил не только его ресурсы, способности, он похоронил свою судьбу также с ней. Но это, увидеть, что у него что-то есть, даже если мало много, не важно, что он пошел дальше что-то делать с ними. Слушайте, помимо того, что вы уже написали сейчас свои ресурсы, важно вам еще второй этап сделать. Развивать эти ресурсы. Ухаживать за ними и развивать их. Допустим, я сказал вчера, если вы даже, допустим, у вас денег никаких нет, вы женщина, вас забросил муж, у вас нету ничего, нету даже копейки нету. Но вы, женщина, у вас ребенок, у вас плохой опыт в жизни, вас забросил муж. Я говорю, даже без копейки вы можете заработать себе миллионы. Ну, хотя бы достаточно на жизнь. Как? Потому что вы должны видеть ваш это неудачный опыт. Издевательства мужа над вами, развода и развалины семью, как своего рода ресурсы и богатства. Потому что многие, каждый день, сегодня, каждая вторая женщина на Украине разведная. И 1/4 из них проходит через синдром развода. Они депрессии, они карьеру стараются делать, они хорошие, несостоятельные. Я говорю, даже если ты пойдешь по своему подъезду,
И пойдет туда по квартирам, ты найдешь десятки таких женщин, кому нужно только послужить. Просто рассказать им, как Бог тебя помог, как Бог тебя вытащил. И рассказать свой, открыться, как ты мучился, твои проблемы, которые были, и как сейчас ты восстановлен. И помогай просто им, просто свою историю даже рассказывай им. Они захотят помощь от тебя. И если ты соберешь таких людей, сначала будешь давать им консультацию по одному, даже если они тебе ничего не дадут за бесплатно, лучше это делать. Однажды ты попадет, или тебя порекомендуют одного человека, кого-то из них ты попадешь, Бог там устроит. Ты попадешь на кого-то, который скажет, о, за это, возьми это. И даже тебе потом, ты попадешь на сферы людей, которые смогут оплачивать те услуги, которые ты им оказываешь. Я говорю, даже если у тебя вообще нету и этого тоже, плохого опыта, может быть, ты родил когда-то ребенка. Я говорю, знаете ли вы количество женщин, которые боятся перед родами, которые даже боятся завести детей, потому что то, что вы думаете, что это все делают, это не все делают. Есть некоторые люди, которые переживают, которые имеют проблемы перед родами. У вас уже это есть, подвиг. Вы уже родили ребенка. Вы можете даже консультационный центр создать в Киеве. Сделать объявление. Даже не надо объявление большое делать. Даже просто пройдите, что, напишите своими руками и повесьте. Вы боитесь перед родами, у меня есть что вам дать. Я тоже была такая. Начните давать им консультацию, вам за деньги даже будут, чтобы вы помогли им. То это элементарно, чтобы состояться. Это с нуля можно взять что-нибудь. У вас достаточно ресурсов. А если у вас фирма, вы скажете, а у меня фирма даже. Фирма, но она закрытая, она банкрот. Фирма, у тебя фирма банкрот. Тебе даже повезло намного, чем того, кого вообще никто не зарегистрировал никогда фирму. У тебя есть фирма? Ты говоришь, да, но фирма пустое, ничего там нету. На него ничего записано. Слушай, давай я тебя сделаю миллионером. У тебя фирма зарегистрирована? Да. Что там есть? Ничего. А что мне с ним делать? Вот, слепой, человек не видит. Ты не знаешь, что даже этой пустой фирме, ты не знаешь, сколько нелегалов, бизнесменов есть на Украине, которые даже у них нету денег юристу платить, чтобы им зарегистрировать это самое. А у тебя уже есть регистрация пустой. И ты знаешь, сколько на это делают махинации, регистрируют фирмы, и сколько людей попадаются под этим, а потом еще кинут их. А ты это не собираешься кинуть никого. Ты это порядочный, ты это действительно хочешь помочь. Есть люди, которые уже имеют производство, уже имеют что-то, там в подвале, где-то у себя дома что-то делают незаконно, скрываются от милиции, от налоговой, там нету. Ты это не собираешься это самое. Приложи, просто напиши объявление. Фирмы, зарегистрированные фирмы, продается. Но лучше не продаваться, лучше не продать. Лучше войти в отношения, в долю или в соглашение с кем-то. Помогай им даже за бесплатно вначале. Потом ты войдешь, станешь участником. Состоишься. Может быть, ты когда-то даже прошел, просто опыт имеешь в этом деле. Набери людей, которые нуждаются в этом. И это самое. Слушай, теперь, сегодняшний урок. После того, как вы обнаружили свои ресурсы, Иисус, давайте вернемся туда. Евангелие от Иоанна, 6 глава. То есть вы поняли, разница между бедным и богатым – это то, сколько что видит. Спросите у всех, у любого человека, кто богатый сегодня. На чем они зарабатывают? И только зарабатывают на то, что они видели. Допустим, кто-то видит, как можно состояться через служение алкоголикам, а кто-то это не видит. Кто-то видит, как можно через мебели зарабатывать, а кто-то это не видит. Но потому что сначала он что-то видел, это заметил. Он начинает заниматься этим, развивать его. После того, как вы заметили, вы должны развивать его. Допустим, вы видели, что вы женщины, которые хотите помочь женщинам другим беременеть. Или вы хотите помочь другим женщинам
который руганы имеют от жены муж бросил. Но у вас это опыт есть. Это ваши ресурсы. Это ваше богатство. Однако, напишите следующий пункт. Вы должны заниматься над этим опытом. Вы уже определили себе этот опыт, этот ресурс. Вы должны его развить. Как? Допустим, если вы хотите помочь женщинам беременеть, чтобы они не боялись, изучайте все относительно беременности. Изучайте все синдромы, все страхи. Почему женщины боятся? Почему такие проблемы? Почему они испугаются зачать ребенка и так далее? И чтобы у вас что-то было, ресурсы, вы должны развивать, это ваш потенциал, это ваш опыт. Вы должны его обогащать, чтобы вы могли потом продать его. И то же самое, если вы развели, вы должны выяснить, почему со мной так случилось, что муж меня выбросил или бросил. Вы должны тогда не просто утешить и изучать способы утешения, как вы получили утешение, и как можно другие изучать, утешить. Вы должны тоже изучить вопросы другие, как иметь хорошие, здоровые семьи, чтобы те, которые еще не выгнали, чтобы они устояли в домах мужей, чтобы их не выгнали. То есть вы должны развить, недостаточно просто иметь ресурсы, дар или потенциал, вы должны развивать его, вы должны заниматься, вы должны целенаправленно заниматься на том, чтобы обогащить, развить, воздуть. И это через только знание идет. Через знание и опыт. Может быть, куда-то вам надо пойти поработать какое-то время, чтобы опыт иметь. Может быть, вам надо изучать подобные фирмы, или ассоциации, или организации, или центры, которые уже существуют. Вам надо изучать, чем они занимаются, что у них уже есть, чего у них нет, что у них, какое преимущество у вас будет перед ними, какое преимущество у них перед вами, как вы сможете переиграть их, обогнать их и так далее. Нужно развить ваш потенциал и ресурсы. А потом третий уровень, вам после развития, вам надо запускать, содействовать, использовать свои ресурсы. Потому что у Иисуса эти ресурсы были у этого ребенка там. Но эти люди все, во-первых, они не заметили, не видели. Во-вторых, они не верили, что можно вообще его развить, как некоторые из вас. Что можно умножить эти 2 рыбки, что можно умножить эти 5 хлебов. Это развитие. Некоторые вы не верите в развитие своего дара. Вы думаете, что у меня есть, это у всех есть. Но у всех есть. У всех все есть. Но кто-то верит с перспективы развития его и развивает. А кто-то не верит, не развивает, ничего не делает. А потом тот, который имеет, но не развивает свое, потом идет тому, кто развивал свое, идет попрошайничать. Разница между ними не потому, что у того нет или у того нет. У всех они есть, но кто-то занимался над и развивал то, что у него есть, а кто-то не занимался над собой. И после того, как вы уже развивали, это еще недостаточно. Вам нужно пойти дальше и содействовать, использовать, употребить эти ресурсы, которые вы убеждены, вы уже не только обнаружили, что у вас есть, вы уже развивали до какой-то степени, вы уже выяснили его возможности, теперь вы можете использовать, содействовать. Окей. Как содействовать? И как ваш дар, ваши ресурсы может вас сделать состоятельными, успешным человеком? Каким образом? Евангелие от Иоанна 6:5. 5 стих, 6 глава. Иисус возвел очи и увидел, что множество народа идет к Нему. Скажите, множество народа. Говорит Филиппу, дай нам купить хлебов, чтобы их накормить. Мне нравится менталитет Иисуса. Смотрите сюда, друзья. Никто в этом мире не может быть успешным. Никто в этом мире не может быть состоятельным, если он не станет таким, как Иисус. А каким Иисус был? Иисус увидел огромное количество людей. Он знает, что у них нет денег и нет пищи, чтобы накормить людей. И что он сразу думал,
Если вы будете читать 8 глава или 10 глава Марка, там та же самая история. Говорится о том, что они уже были с ним 3 дня. И их много. И он не хочет отпустить. Это проблема. Они голодны, народ голоден. Конечно, Иисус кормит их физично, духовно. Дает им пищу кушать. То есть духовная пища. Но Иисус-то понимает, что у человека, у каждого человека есть разные нужды, которые нужно удовлетворить, чтобы он был счастливым. Нужно удовлетворить его духовные нужды. Нужно удовлетворить его физические нужды. И нужно удовлетворить его душевные нужды. Поэтому Иисус, удовлетворяя уже духовные нужды, поставил задачу перед собой еще удовлетворять физические нужды людей, материальные нужды. Смотрите сюда. Я вот так скажу. Иисус был человеком, который разрешает проблем людей. После того, как это я наоборот шел. Я сначала с Иисусом начал, а потом сначала с хлебами начал, а потом проблемы. Но это начало стиха, это все началось с проблемой. После того, как проблема есть, но, короче, вы уже обнаружили свои ресурсы, так? Теперь, когда у вас уже свои ресурсы, вы знаете, какие у меня опыт есть, или сколько у меня денег. У меня только $20. О, вообще ты богатый. Потому что $20 можно столько делать. У меня $100 только. О, смотрите сюда. Вы слушаете меня, да? Ваши ресурсы, все опыты, которые у вас есть, все знания, что у вас есть, все возможности, что у вас есть, все дары, что у вас есть, это ваши ресурсы, ваше богатство, потенциальное богатство. Они никогда не станут богатствами настоящими и никогда не станут сделать вас великими, пока вы не будете применять их, эти ресурсы, на разрешение чьих-то проблем. Вот. Ключ величию любого человека на земле – это то, что он использует, то, что у него уже есть, чтобы решать те проблемы других людей, которые он видит. Иисус видит проблема толпы людей. Проблема, чем накормить их. Но он не огорчался, не разочаровался. Проблема для Иисуса это не беда. Проблема для нас также должна быть то же самое. Проблема это не беда. Всякая проблема это возможность для выявления чьего-то ресурса, чьего-то дара, чьего-то потенциала. Бог допускает проблемы вокруг вас, чтобы вы могли увидеть эти проблемы. И не только увидеть свои проблемы. Вы помните разницу между бедным и нищим, и богатым. Богатый, написано разница между ними, это и глаза. Богатый был способен видеть две вещи. Он видел потенциалы, ресурсы, богатства, которые в нем, что у него есть. Он выявил, он увидел его возможности, его ресурсы. А потом сопоставлять этими ресурсами существующими соответственными проблемами. Допустим, я умею считать. И вокруг меня есть люди, которые не умеют считать. Получается, в данном случае, уметь считать – это одно из моих богатств, мой ресурс. И если я приложу, а есть же люди, которые не умеют считать в Африке и так далее. Люди вокруг не умеют считать, но никогда не прилагают. Они не поняли, что уметь считать – это уже средство их хлеба, если они дойдут до этого. Если вы все не умеете считать, я открываю вам. И это не только значит считать буквы, алфавит. Это то же самое, что я делаю сейчас. Я знаю откровения какие-то от Бога. Понимаю Библию. А вы меньше меня понимаете, это стало моим ресурсом. Вы понимаете, в чем речь? И когда я это ресурс мой, то, что я умею делать, и я это делю с вами, разрешаю вашу проблему, вы не умеете считать, я у вас учусь считать, это
стала то, что сделает меня великим. Потому что я решаю проблемы людей, я становлюсь для них авторитетом и старшим, и руководителем, потому что я вижу то, что они не видят. Я могу делать то, что они не могут делать. Я веду их, они автоматически становятся последователями моим. А если ты становишься вести кого-то, ты уже лидер, ты уже великий. Ты уже стать большим, пускай станешь слугой. Ты начинаешь вроде бы им помогать, ты станешь больше. И то же самое, ты потом можешь дойти до того, что ты начинаешь это прилагать за деньги. Потому что у них есть потребность, они будут просить. И они будут захотят удовлетворяться. И ты прилагаешь им то, что у тебя есть. Они платят тебя за это. И это обеспечивает тебя богатство. И использование твое обеспечение твоей нужды. И ты можешь стать богатым, потому что ты прилагаешь твои ресурсы на решение каких-то проблем. Окей, допустим, вы знаете, что каждый третий человек в мире находится в депрессии, тяжелый, легкий или какой-то. Но многие из нас, мы уже не знаем, что такое депрессия. Бог освободил нас. Почему бы? Я не могу понять. Вы знаете, я не могу понять, как человек может быть верующим, ходить в эту церковь и не иметь свое дело, и не состояться. Вы можете создать центр психологической консультации по избавлению от депрессии. Однако, несмотря на то, что ты уже сам свободился от депрессии, не обозначает, что у тебя уже есть что приложить им. Поэтому ты должен развить этот потенциал твой. Ты освободился, это уже опыт. Это уже богатство. Ты развивай, выясни, что такое депрессия, как это происходит, какие разновидности бывают, как вылечиться от него, как избавляться, что делать, что советовать. Развивай этот потенциал свой. А потом приложи людям. И этим самым ты решаешь их проблему, и ты этим самым поднимаешься. Алло, всякий богатый человек, кого вы видите сегодня, миллионер или просто чуть-чуть богатый, это человек, он богатый не потому что наследство ему оставили, а потому что он имел и видел у себя какой-то ресурс и сделал что-то с этим ресурсом. А что он делал конкретно? Он своим ресурсом послужил ответом на чьи-то нужды и проблемы. Любой миллионер. Чем мы сейчас используем? Что мы сейчас у нас есть? Вот, Alfani. Это костюм делает, это фирма, который итальянский. Почему все носят его фирменные эти самые? Потому что он производит хорошие, качественные. Вы нуждаетесь в хорошей одежде? Качественные. Все нуждаются. Он делает, он решает мою проблему. Он решает вашу проблему. Не только себя делает, он прилагает вам. Он решает, в чем нуждаетесь. Он дает вам ответы на всем его талантом. Кто он такой швея? Вы тоже швеи много сидят. Дома хозяйки, вы шьете что-то. Но вы только шьете для себя и для своего мужа. Поэтому вы не прилагаете вашим товаром как ответ на множеством людей. Усовершенствовать его, развить его. А потом прилагать это многим людям. Тем большим людям ты прилагаешь решение проблем своим ресурсом, тем богаче и тем известнее, тем величие ты становишься. Если ты прилагаешь одежды только 10 людям, у тебя будет только прибыли на уровне 10, 1000 или 2000. Но если ты будешь обеспечивать миллионам или сотням тысячам, тем больше ты прилагаешь твои ресурсы, тем богаче ты становишься. Хочешь, не хочешь. Даже если ты не хочешь быть богатым, это принцип работает. Величие кроется в том, что ты имеешь что-то, и которое ты предлагаешь как решение чьей-то проблемы. Но мне это так обидно, потому что я это вижу, все, что я вам говорю. Я вижу всех вас. Столько богатств. Вы все можете стать миллионерами, если хотите. Братья и сестры, поэтому Иисус говорит, кто хочет быть великим, а мы большим, пускай станет слугой. Будьте человеком решения чужих проблем.
будете настроены на то, что вы хотите служить ответом на чьи-то нужды и просьбы. Это самое главное, это самая важная мудрость, которую вы сможете приобрести. Если вы хотите заниматься бизнесом, ради зарабатывания денег, поэтому у вас ничего не получится, и не получилось, и не получится. Ваша цель должна быть, чтобы обеспечить нужды, чтобы обеспечить ответ нуждам кого-то, чтобы решить этот вопрос, чтобы убрать вопросы, проблемы. Но вы же знаете мою жизнь. Мне ничего не хочется. Я не хочу, когда я не хотел ни машину, ни хорошие костюмы, ничего мне не хочется. Я только хочу людям помочь. Когда я покаялся, я сказал, Боже мой, оказывается, есть такой Бог, Боже мой, чего, куда мир идет, мир пропадает, они даже не знают. Я клялся Богу, я сделаю все, чтобы все знали, что есть такой Бог. Я сделаю все. Я начал изучать Бога, развиваю свой потенциал, свои ресурсы. Изучать Бога, заниматься с Богом, развивать себя. Получается, что мой ресурс в этом направлении – это Бог. Я умею Бога, то, что я имею, и того, что у кого-то нет. Я развил это отношение с Богом так, чтобы я мог его приложить уверенно другим. И я начал этим заниматься. Я не хотел, я не думал, что оттуда будет процветание, мне будет квартира и машина. Мне не до этого было. Я хочу помочь туда верваться, не попадать. А потом я вижу, слушай, кто-то предлагает, кому-то я помог, кто-то говорит, возьми костюм, кто-то говорит, возьми машину, кто-то говорит, давай, мы будем тебя собирать, что-то купить. Я говорю, слушай, я же этого не хотел. Потому что принципы работают. Чем бы ты ни занимался, ты думаете, бесплатно долететь, ты самый неблагодарный. Вот этим занимается дальше. Зачем, откуда пастор Наташа Потапаева стала такой известной на весь Союз? Потому что решила, у нее свой ребенок, но решила вытащить детей. У нее, она знает, как это делать, она имеет что-то, приложила это другим, решение других проблем. Эй, откройте глаза! Примите решение, стать человеком, решение проблем. Пускай ваш лозунг в жизни будет таков. Я имею что-то, которое послужит ответом, решением кого-то. Я буду предлагать, даже бесплатно вначале. Самое главное, не ищи прибыли сейчас. Будь настроен на то, что у тебя что-то есть. И будьте уверены в этом. Напишите, допустим, если вы когда-то делали аборт в жизни. Я сказал вчера, у масса людей есть постабортный синдром. Реши помогать им. Сделай объявление. Даже если у тебя нету даже денег делать объявление. Или даже у тебя нету ноги ходить по своим парадам. Давать людям свое свидетельство. Только будь смел. Развивай эту опыт. Изучай что-нибудь про аборт, про синдромы, которые обогащают, развивай этот потенциал свой. Развивай этот ресурс свой. И потом смело прилагай людям. Соседям, родственникам. Потом обнаружишь, что все уже тебя просят создать центр по восстановлению женщин после абортный синдром. И ты можешь после этого создать такой институт целый. Потому что каждая вторая женщина, может быть, даже еще больше, уже это прошли, и все нуждаются в исцелении душевное. Без Христа все мучаются. Или у тебя что-то еще другое. Допустим, я считал, что это проповедь для бизнесменов. И один брат, пастор, бизнесмен. Если ты бизнесмен, вообще нет проблем. Он говорил, пастор, мы так поступили. Бог нам сказал, начинать такой. Мы начали искать, мы хотели начать новые направления бизнеса. Мы думали, где проблемы, где мы видели, определили себя, какой мы хотим, и мы посмотрели, какие проблемы там существуют. В эти направления бизнеса мы не говорили, потому что кто-то там есть, мы изучали, мы поняли, что они не ушли в то, другой, третий. И мы сделали акцент на
akazywanie, na zabezpieczenie im tymi produktami. On mówi, za miesiąc, или 3 месяца, они начали этот бизнес только что. Он говорит, все другие фирмы, которые занимаются этим бизнесом в городе, да, теперь они все ищут встречу с ним только за пару месяцев. Они принесли их визитки и говорят, короче, он притесняет их уже с рынка. Потому что он не просто хотят продавать товар, он хотел решать проблемы, существующие на рынке. И все внимание к нему, и они это почувствовали, и начали искать сотрудничество, чтобы он, наоборот, уже им помог. Допустим, другой бизнесмен тоже стал и свидетельствовал, и говорил, вы знаете, я здесь представляю какой-то фирмы, и я беру товары, какой-то сигнализации или охраны, и я вижу, что разные есть фирмы в сигнализации. Каждый занимается свое, и мне пришло такую голову, зачем каждому человеку, кому нужна сигнализация, нужно ходить, ездить в Sony, Panasonic, там посмотреть разные, ездить весь город или другие города, чтобы знать, какой хороший. Он говорит, мне пришло в голову, почему тебе не собрать все типы сигнализации, которые в городе, вообще. Ты свяжись со всеми, стань поставщиком все, а потом делай свою рекламу, все есть у тебя. Вы не поняли? Он говорит, что люди не будут ездить по одному. Вместо того, чтобы вы ездили по одному фирме, по одному территорию, надо только в одном месте приехать. У меня, они сами не поставляют, и все клиенты тоже уже побежали ко мне. Он хотел делать попроще людям, покупателям. Он приложил решение, ответ на проблему. Вы сталкиваетесь все с проблемами каждый день. Каждый день. Это может стать вашим бизнесом, через который вы будете делать миллионы. Все проблемы, которые Господь позволяет вам касаться в жизни, это потому что Бог хочет, чтобы вы что-то сделали отсюда. А мы с этим. И потому что там есть кроется что-то для вас. Алло? Но если вы только хотите зарабатывать деньги, вы будете бегать и пропускать эти возможности. Вы будете бегать, потому что вы ищете деньги, вы не ищете решения для конкретных людей. Пускай ваш лозунг будет решать людям проблем. Пускай решение проблем людей станет как бы ваша профессия. Не зарабатывание, а обеспечивание решения нуждам. Пускай это будет ваша профессия. Я не пастор. Я говорю, я как фабрика по производству успешных людей. Это мой товар, Зачем мне должность до завтра? Мне самое главное вас вытащить, помог вам состояться. Попадите ко мне, я говорю, вы увидите Бога. Попадите ко мне, ваша проблема решена. Я источник решения проблем. Если это будет ваше отношение к любому делу, люди будут искать вас. Клиенты будут искать вас. Ищите эти проблемы людей в этом направлении вашего бизнеса, в этом направлении вашей работы. Ищите существующие там проблемы и примите решение быть ответом на эти проблемы. И вы увидите, что вы станете самыми главными на этом рынке. Вы понимаете меня или нет? Возвышение в жизни, друзья. Вы можете писать себе, возвышение в жизни приходит только тем, которые посвятили себя к тому, чтобы быть ответом на чьи-то проблемы и нужды. Если вы сможете увидеть две вещи. Сначала увидеть свои ресурсы, а потом увидеть проблемы, на которые эти ресурсы могут послужить ответом. Вот, у вас есть список своих ресурсов, да? Вы можете начинать развивать их и прилагать им ответом кому-то. Проблема ваша или трудности, через которые вы прошли в жизни, друзья, никогда не должны быть рассмотрены вами как ваши беды или трагедии. Если Бог допустил, чтобы вы прошли эти все проблемы, испытания, трудности,
Это потому что Господь предусмотрел, чтобы они потом стали вашим богатством. Потому что в этой проблеме, в каждой проблеме заложено что-то, чтобы обогатить нас, сделать нас лучшими на использование или на употребление и на осуществление того, к чему мы призваны. Все проблемы, которые у вас есть, это пути, которые готовят вас к тому, чтобы стать на место возвышения, которые вы должны были прийти. Ваши вчерашние проблемы станут те опыты сегодня, которые вы сможете продать другим. И на базе которой вы сможете потом построить себе будущее. Эмерсон, вы знаете, да, что он сказал? Говорят, он делал 1000 раз попыток. И только в 1000 раз Эдисон. Только последний раз, 999 раз он пытался неудача, не получилось. Но в 1000 раз он сделал, и лампа появилась. Вот почему у нас лампы до сих пор. И у него спрашивали, почему ты не сдавался все это время? А он говорит, каждая неудача – это попытка для меня знать, как не надо делать. Поэтому я пробовал другой вариант, пока не получилось. Поэтому я не сдавался, потому что, не получилось, значит не надо было так делать. Я продолжал попробовать. Это стало то фундаментом, на котором стало потом это его открытие. Это то же самое с вами. Все трудности ваши сегодняшний день, проблемы, которые вы сейчас сталкиваетесь, это ваши резервы, чтобы вы могли потом превратить его в ваше богатство, чтобы потом использовать их на то, чтобы состояться и стать тем, кем вы призваны быть. Итак, задача следующая на завтра. Посмотрите, все возьмите опять свои ресурсы. А в чем может быть ваши ресурсы? Я, допустим, у меня есть список мой, тетрад, целый. Я написал, где мои ресурсы. У меня есть деньги, какие-то. Мало, большой, но есть. 100 гривны, напиши 100 гривны. У меня есть дети, это твои ресурсы и богатство. У меня есть опыт воспитания детей, это твои ресурсы и богатство. У меня есть жена, это твой ресурс и богатство. А какие опыты там были? Положительные, отрицательные, это твой ресурс и богатство. У меня есть отношения с людьми. Люди, которые тебя окружают, это могут быть твои богатства. Что ты с ними делаешь? Что ты делаешь с людьми, которые тебя окружают? Это твое богатство. Ты можешь развивать их. Если ты развишь людей, которые окружают тебя, они потом тебя возвысят завтра. Но если ты пренебрегаешь их, ты только встречаешься с ними, только как руку, типа помолись, пошутить и разойтись. Ты не вкладываешь твои ресурсы, ты не развиваешь эти ресурсы, и она тебе завтра ничего не даст. Все, что у тебя есть вокруг тебя, это твое богатство и ресурсы. Ты умеешь водить машину, это твои ресурсы. Ты умеешь читать, или на компьютере работать, или просто ходить ногами, это твои ресурсы. Ты можешь все это использовать на то, чтобы состояться. Ты думаешь, а что мне делать ногами? У всех есть ноги. Спроси у футболистов. Ты знаешь, сколько Шевченко Андрей зарабатывает? 25 миллионов. А чем он это делает? Потому что он умеет правильно куда закидывать ногу. Забросить ногу. Или спросите у баскетболистов, которые ругают негры большие. Ты высокий. Чего ты жалуешься? Ты толстый. Это может стать твоим богатством. Худая или худой, пожалуйста, ресурсы используй. Создан салон красоты, центр по женским, вот я что-то видел по телевизору, центр по женской красоте или что-то такое. Учит людей, девушки быть красивыми, красивыми, и так далее. Слушай, кто не умеет? Начал вы зарабатывать деньги.
Что-то все волнует. Девушки. Посмотрите на своих сверстников. Это ваши ресурсы. Как? Посмотрите, какие у них проблемы. Развите у себя ответы на эти проблемы. И предложите им. Вы можете себе создать карьеру таким образом. Ну что не возьмешь? Это богатство. Допустим, линия доверия у нас. 1000 звонки каждый день. В год сколько звонков у нас бывает? 20 000 человек звонит в год. С проблемами. И мы думаем, что, несчастный, ерунда. Это нам с вами Бог дает бизнес. Что это стоит кому-то из вас? Даже если у тебя нет деньги на рекламе, посмотрите здесь. Большие проблемы, безработные. Это же элементарно. База данных, безработные, работодатели. Сделай что-нибудь. Бизнес. Разные соцсети. Звонят. Они просто отчаянные люди. Вот, туда даже звонит. У меня любовница. У меня проблемы. Звонит на линии доверия. Они уже, то есть, дьявол уже так загоняет людей. У тебя тоже бил блуд. Любовница. Это твоя богатство теперь. Бог тебя освободил. Воспитание этих людей найди и приложи им решение. И тебе деньги будут платить еще. Здесь болезнь. Ты же бил исцелен от Бога кого-то. Найди этих всех людей, приложи им решение. Личный прием. Именем Иисуса будет возлагать руку на них и исцеляться. А здесь следующие люди, внутренние проблемы. И это одна из самых высоких звонков. Просто люди, которые не могут себя одеть. Они говорят, душа болит, внутренние проблемы. Это не верующие. Какие-то внутренние. Не знаю, что там. Но я что-то ищу, не знаю. У меня деньги есть, у меня все есть. Я не знаю. Но мы это знаем, что это спасение им надо. Но ты это знаешь, что ты был в этой ситуации. Это твое богатство, все, что у тебя было. Это те сами уже ищут нас. Эти люди уже сами ищут. А что будет, если ты будешь уже искать? Еще проблемы, какие депрессия. Мы уже за это говорим, долги у людей. Вы знаете, есть целые служения в Америке, которые зарабатывают миллионы только на то, чтобы давать людям советы, как разрешать проблемы с долгами. А у нас должников не меньше. Тебя Бог вывел оттуда. Давай, что-нибудь начни. Это может быть твои вопросы. Душевная болезнь. Извращение. Вот, люди звонят, они говорят, у меня извращение, то есть сексуальные или какие-то. И они не могут знать, что делать. Люди просто гибнут, миру, но сами уже плачут по телефонам. Это же для кого-то работа. Но потому что у нас нет этого сознания, что решение, прилагать решение проблемам людей, это ключ к возвеличению. У нас этого понятия нет. Прилагать решение проблемам людей, это Божий путь нашего понятия. Это то, что Иисус доказывает нам в этом месте, которое мы читали, Евангелие от Иоанна, 6 глава. Проблема! Нечем кормить! Почему Иисус стал таким великим сегодня? Эту историю все знают, как Иисус накормил тысяч людей. Потому что Он решил. В чем это заключается? Решил их проблему. И все его жизнь Он только этим делал. Кто больной, исцелил. Откуда у него был потенциал? Ресурс. А это ресурс Бог. Есть у вас сегодня? Есть. И тем больше ты будешь решать проблем людей этим же ресурсом. Но развивай твои отношения с ним. Обогащайся в нем, чтобы ты мог эффективнее решать проблемы людей. Так и есть со всеми. И по всей жизни. У меня столько сказать на этой теме. У меня так много сказать. Но я думаю, что изюминку я уже передал вам. Теперь задание на завтра. Все ваши ресурсы, которые вы уже написали, завтрашнему дню подумайте пути развития этих ресурсов. Как вы могли бы развить до максимума. А развитие не заканчивается вообще-то. Нужно развивать до конца жизни. Можно заниматься развитием. А также напишите, кому вы могли бы приложить
эти ресурсы. Какие проблемы, на какие проблемы эти ваши ресурсы могут послужить ответом. Если пока вы пишете, у кого-то в зале будет свидетельство, быстренько, подойдите на сцену. Есть бизнесмены или, просто кто-то, у кого есть свидетельство об этом, подтвердите мне, поднимите сюда на сцену. Есть те, которые свидетельствовали на бизнес-встрече, тоже есть. Можно прийти свидетельствовать, или другие есть. Свидетельство такое по вопросу ресурсов. Года 5 назад, или может быть даже больше, ехал я на своей машине. Передо мной ехала грузовая машина. Я увидел, что везут какой-то мусор, обрезки. Я, посмотрел, эти обрезки валялись везде на асфальте. Я их поднял, смотрю, какие-то обрезки кожи. Я остановил машину, и это вывозили в Обухов из завода обрезки кожи. И я, попросил водителя, чтобы он мне завез эти обрезки. Он мне привез целый рефрижератор этих обрезков. И я, с этих обрезков сделал большой бизнес. Мне пришлось открыть фирму. Я начал выпускать ремешки к часам. Я начал заключать договора с другими заводами, с магазинами. Говорит. Я начал сдавать по всему городу. Кто-то говорит, это мусор. Это не мусор. А он видел... И мне пришлось из-за этих ремешков открыть целую фирму. И я был, можно сказать, ведущий именно по ремешкам в этом городе. Спасибо вам большое. Очень хороший... Будьте благословенны, дорогая церковь. Я хочу засвидетельствовать. Послушайте. Я бывший наркоман 8 лет. Я употреблял наркотики. 4 года я сидел в тюрьме. Я вышел, у меня ничего не было. Когда мне Бог начал проговаривать, что ты должен заниматься бизнесом, у меня не было ни копейки. Я говорил, Господь, как я начну это делать? Как? Но Бог мне через сон показал, что приснился мне такой сон, и я понял, что я должен заниматься. То есть я поверил. И я начал делать документы частного предпринимателя. Потом Бог послал людей. И я говорил, каким бизнесом я должен заниматься? Я пошел на базар и увидел колбасы. Они зеленые все такие, некрасивые. И я понял, что я могу поставлять эти колбасы. Красивые, свежие. Хороший, качественный товар. Поймите, друзья, всякий раз, когда вы видите проблемы, неустройство где-то, Бог вам позволяет эту проблему видеть не для того, чтобы вы жаловались. Бог вам позволяет видеть эти проблемы и замечать, чтобы вы принесли решение ответы. Пускай жалобы прекратятся у вас сегодняшнего дня навсегда. Задаете Богу вопрос, какое решение, где мой ресурс для решения этой проблемы. И слушайте сюда. Вы сделаете, почему это чудо было сделано Богом, Иисусом? Из двух рыб и 5 хлеба он накормил тысячи. Бог хочет, чтобы вы знали, что вы сделаете одни шаги, Бог сделает миллион навстречу. И 2 рыбы станет тысячи, десятки тысяч. И 5 хлебов станет миллионами. И я еще увидел, что как строится, на чем построен бизнес? На обмане. И я увидел, что я буду работать честно, порядочно, и ко мне будут люди идти. И теперь, раньше я искал поставщиков колбас, а сейчас они меня предлагают, хотят работать со мной. Потому что решает их проблемы и нужды. Не обманывает их, а помогает. Это большая мудрость. Не ищите своего, ищите того, чтобы удовлетворить. То же самое с людьми. Если вы лидеры группы 12, если вы не подходите к людям, чтобы решать их проблемы, если вы только зовете, иди на группу, чего ты не ходишь на группу, иди на группу, они будут от вас бегать побольше. Но если вы будете спросить у них, спрашивать, какие ваши проблемы, за что помолиться, не прийти к вам в гости, вы будете заботиться и решать их проблемы, они не смогут оторвать, вы не сможете их даже оторвать от себя. Вот Божья мудрость, ключ, величию жизни, это решение проблем людей, предлагая ответы на проблемы жизни. Спасибо. Все, спасибо, будьте благословенны. Добрый вечер, пастор, уважаемый. Добрый вечер, братья и сестры. Я хотел бы
сказать свидетельство про слова пастора, про то, как наши проблемы делают нас же миллионерами. То есть, мне, конечно, до миллиона еще не хватает определенной суммы. Вот, но, краткая предыстория. Я занимался торговлей лакокрасочной продукцией. Вот. И, по-русски говоря, попал ни на много, ни на мало на 10 тысяч долларов. И с одной стороны, да, вот что делать, да, казалось бы, представьте себя с минус 10 тысяч в 24 года. Вот. И тем не менее, на сегодняшний день, именно благодаря этому, я приобрел базовые знания коллоидной химии, лакокрасочной индустрии. И, в принципе, сейчас начинаю производить краску на собственном оборудовании. Проблема – это не беда. Аминь. Иногда Бог даже позволит и допустит трудности у вас же. Попытки. Вы делаете что-то, банкротство, не получилось, обман, и сами. Успокойтесь. Благодарите за эти проблемы. Они станут теми фундаментами и теми лестницами, платформами, которые поднимут и возвысят вас на свой пьедестал. Послушайте, что он говорит. Теперь он не только покупает и торгует краски. Он приобрел свое оборудование и сам производит теперь и поставляет другим краски. Благодаря тому, что его когда-то поставили. Он понял и нашел, увидел проблемы золота. Кто-то видит мусор, а кто-то видит вместо мусора жемчужин. Алло, что ты видишь? Некоторые из нас мы только смотрим, мы не видим ничего. Но нужно не только смотреть, надо видеть. И нужно видеть не только внешний мусор, научитесь видеть вместо мусора жемчужина. Я служитель линии доверия и использовал свою квартиру как консультативный кабинет. Те люди, которые звонили с внутренними проблемами, такие как обида или депрессия, я, естественно, по телефону, там надо очень долго разбираться. Я начал приглашать просто их к себе, по два, в общем, как можно больше человек. Вот, и они приходили, и когда решались эти проблемы, Бог давал слово, я молился, то есть у людей просто решались, я уже видел измененные лица, и все, как после того, как мы проконсультировались, именно разобрали, корень нашли, искоренили его. И люди действительно, как пастор Сандей проповедует, они начинают благословлять, они просто давали мне 10, вот такой, хотя вообще даже не ради этого, чтобы решать проблемы, а люди чисто... Это принцип Бога, даже если ты не хочешь. Если ты будешь искать блага людей, будешь предлагать решение проблем, не ты будешь, тебе не надо попрошайничать. Твой дар человека приложить ему дорогу, написано. Твой дар приложить тебе дорогу и доведет его, чтобы он, и посадить его с вельможами, написано. И посадить его с вельможами. Дар ваш, ресурсы ваши. Приложить, сделать вам дорогу в жизни, во-первых, а потом еще и посадить вас вельможами. Используйте только этот дар. Развейте этот дар. Приложите этот дар к помощи другим. И это сделает вам дорогу в жизни. Почему у вас еще нет дороги в жизни? Вы не используете ресурсы ваши. Да, то, что пастор только что говорил, я хочу сказать, что 5,5 лет назад я в сантехнике ничего не понимал. Но я не учился, не сварщик, ничего в этом не знал. Но я немножко развивал. Прошло время, и я уже стал более-менее мастером и сварщиком. Но потом я прочитал у пастора Сандея книга «Дорога к твоему величию». Там есть принципы бесконечного успеха, что никогда не останавливаться на достигнутом. Тогда я начал применять, беру человека, у которого нет работы, он торгует на базаре мандаринками, и с ним договариваюсь, что у меня вот зарплата вот такая, и она может быть у тебя, если ты возле меня поучишься, и оно к тебе придет. И практически практика, год, 2, 3, 4. И я хочу рассказать за одного брата. Это Сережа с мировой жатвы, Афицкий. Значит, я с ним работал только полгода. Я все технологические знания, которые у меня были, ему выложил и научил его варить трубы по сантехнике. Это очень быстро у него получилось.
И прошлый год мы вместе не делали ни единого заказа, но я от него получил более $1000. Боже мой. Но и потом пришла такая как система финансовая, что это все умножается. Он не только это делает, а он не останавливает. Сейчас он взял большой дом. Сегодня получил там тоже $1000 только на материал. И это уже так развивается, что уже сейчас, вот в это время, мы можем делать 7 объектов одновременно. Это есть люди, которые безработные, они научились технологически, и я их обучаю быть учителями. И в Москву с Андреем ездил только по одной причине, чтобы изучать рынок, сделать там то же самое. И в Петербург тоже хочу ехать. Молодец. Люди считают книги и применяют. Слушайте, я говорю, единственная причина, чтобы человек не состоялся в этой церкви, это если он не хочет. Это просто пропадший, просто человек не заинтересован. Но если ты хочешь от маленькой что-нибудь делать, хоть что-нибудь делать, даже с нуля. Я хочу бросать вызов служителей Стефани, пастор Топ Майгде и его помощники. Вам надо вот так обучать эти все наши бомжи бывшие. Они начнут вот так. Пускай ничего не знают, не умеют делать. Мы начнем, просто с одного хватит. Начнут сделать, они все станут своими хозяевами своих дел. И у них еще будут большие свои ресурсы. Будьте благословенны. 15 лет назад Господь открыл самый великий ресурс, который есть в каждом из нас. Это Иисус. Да, и те это проблемы, самый великий ресурс. И те проблемы, которые могут быть находиться в вашей жизни сейчас, это мини-ресурсы. Но вы увидите, что максимальный ресурс – это сам Господь, который в вас. Молодец. 6 лет назад у меня стояла проблема смены жилья. Я педагог-организатор. С недвижимостью никогда не имела абсолютно никакого дела. Но когда я пришла к Господу, я искала Господа всем сердцем. 15 лет, вот на сегодняшний день я верующий человек. Вы знаете, я сказала Богу: Господь, мне нужен брокер, но мне нужен брокер, человек верующий. И сверхъестественно Бог дает мне верующего человека, который помогает мне решить проблемы. Когда проблемы были решены, Дух Святой проговорил мне: я хочу, чтобы ты пошла в эту сферу бизнеса. Я хочу, чтобы мой народ перестал страдать на этой земле. Это было 6 лет назад. Я не была в этой церкви, я была в православной. Но у меня был уже дар видения, дар знания. Я только доверяла Господу, и я общалась только с Господом. Бог давал наставников и учителей. И вы знаете, я пошла в послушание. Не было образования, не было знаний. Было великое противление. Но что произошло сейчас? Слава Господу, я уже состоявшийся брокер. Слава Богу, Господь дает великие плоды. Но это не все. Я не остановилась, я сказала: Господь, как Ты хочешь, чтобы я это использовала для народа Твоего? И Бог чудным образом приводит меня в служение христианского банка. Я не понимала, зачем я там. Я не понимала, как я там буду работать, что я буду делать. Но Бог показывает мне, что я должна быть именно как пророк, как служитель Его в этом банке. И вы знаете, я в простоте сказала, как Мария, я сказала: Господь, да будет мне по слову Твоему. Это очень великое слово. Поймите, если первая ваша реакция, если вы Богу скажете «да», препятствий не будет. Но если вы будете сомневаться, вы просто будете наматывать круги, прежде чем вы войдете в свое призвание. Я за неделю вошла в полноту всего посвящения и знания. Все абсолютно. Бог моментально приложил людей, приложил все необходимое. А теперь я хочу просто сказать нечто. После нашей встречи, пастор, вот когда вы приглашали нас на встречу, буквально на следующий же день Господь мне открывает на одном из служений, я была вот на поклонении, Бог открывает структуру христианского банка, и в этом банке показывает отдел недвижимости. Но это не только отдел недвижимости, там и юрконсультация, там и... Но вы видите, что ее изначальная мотивация была... Что делать для твоих людей? Я хочу служить твоим людям, чтобы твои люди больше не мучили в нищете. И Бог говорит ей, пригласить на работу недвижимость людей. Просто как бы дай работу кому-то. Пока она дает работу другому, она увидела, услышала от Бога. Бог ей открыл, оказывается, это твоя территория, займись. Но это не предел, да, аминь. Это не предел. И вы знаете, что интересно? Сейчас Господь мне показал еще нечто.
пастор Александр Михайлик уже знает, и слава Господу. У нас сейчас в церкви будет организовано служение, отдел недвижимости по аренде жилья. Особенно это касается студентов Миссионерского института Иисус Навин. Это будет постоянно действующая, пополняющаяся база данных для гостей, которые приезжают на конференции. Поэтому я не собиралась это делать сегодня. Но я просто хочу обратиться к каждому из вас. Я дам свой номер телефона. У каждого, у кого есть побуждение, предоставить свое жилье. Звоните мне, расскажите в подробности, что у вас и как. И мы просто эту базу будем вместе со всей церковью, мы будем создавать. Это служение. Будете решать проблемы кого-то, даже своей квартирой. Вы даже не предполагаете, что Бог сделает оттуда. Но вы продолжаете решение кому-то проблем. И вы увидите, как вам откроется своя земля обетования. Будьте благословенны, дары Божьи. Я приветствую вас любовью Иисуса Христа. Вы знаете, 1,5 года тому назад пастор уже служил нам приблизительно в этом слове, и уже есть плоды. Слава Богу, можете возрадоваться. В чем эти плоды? Да, 1,5 года назад я считал, 2 года почти, я считал, по-моему, семья величия. И написал книгу «Дорога к твоему величию», похожей. Слава Богу, спасибо Господу. И я приняла это семя, и я молилась, и буквально вечером, когда я пришла после первого же служения, Господь просто открыл видение. Что Он дал? Он дал центр создания и процветания семьи, примирения. Может быть, вы уже слышали, я свидетельствую об этом. Цель этого центра – привести все семьи в начале Украины, а потом и весь мир ко Христу. Зачем? Чтобы произошло духовное возрождение, потому что без ума Христова практически с человеком очень тяжело говорить. Значит, духовное возрождение. Потом, чтобы все семьи, цель, чтобы каждый человек состоялся, потому что действительно вы дары. И этот дар стоит перед вами. Я мать, у нас с мужем есть 4 детей. Уже старшая замужем. Вы наблюдаете этапы? Значит, есть младший, есть разрыв. Это все слава Господу. Это Он дал нам эти просто детей, эти дары Божьи. И это есть богатство. Аминь. Это есть ресурсы, Аминь. которые можно служить другим. Поэтому она это поняла, организовала это, как называется? Центр создания и процветания семьи. Вот. Примирение. Теперь, может быть, завтра я это скажу. Недостаточно только найти свое поле, начинать делать, служить людям, но еще есть системы развития этого. Допустим, вы сейчас служите, может быть, 100 семей в месяц. Есть другое учение, которое я вам дам завтра. Как вы можете расширить пределы ваших ресурсов. Может быть, не завтра, может быть, послезавтра. Как на этой неделе. Чтобы из маленького ресурса вы смогли не только увеличивать его, но сделать его вещь, которая, допустим, можно служить 100 семей. Ты будешь получить 100 гривен или вообще ничего не получить бесплатно. Но ты можешь так это сделать, чтобы служить и сделать его центром, который будет служить, допустим, 100 тысяч семьи в месяц. Есть тоже ключи этого Слова Божьего. И это уже будет тебе давать не 100 гривен в месяц, а может быть $1000 в месяц. Слава Богу. И вы знаете, что мы делаем? Так как Господь дал это видение, мы ходим по предприятиям, по молодым церквям и просто проводим семинары. Все о семье. То есть то, что мы имеем. Реабилитация, отверженность, одиночество, изнасилование, надругательство. Особенно одинокие женщины. И очень нужны сейчас просто мужчины, именно лидеры, которые прошли 8 шагов. Благословенного пастыря Натальи Потопаева. Если они не прошли, вы сами проведете для них. Пускай просто мужчины. Соберите просто мужчин. Подготовьте их. Хорошо, все. Вот. И, пожалуйста, контактный телефон. Нам очень нужно помещение и человек, который психолог в этом направлении. Значит, 530-21-00. Наталья Дмитриевна, это я. Будьте благословенны. Спасибо вам большое. Здорово. Будьте благословенны. Я когда-то свидетельствовал уже, что я профессиональный водитель автослесаря. У меня было ведение о организации автомобильного парка при церкви. Но все базировалось на том, что нужны были деньги, и я с этим предложением обратился к бизнесменам. Там был у меня бизнес-план, но пока это все, наверное, не время. Потому что не обязательно деньги нужны. И на домашней группе ко мне подошел один брат и сказал мне, что, говорит, у меня есть Волга, она стоит уже долгое время, берите.
берите, работайте. О, Бог Значит, уже тушит. мы Иногда, начали... слушай, иногда Бог не отвечает на ваши вопросы. Иногда Бог не отвечает на ваши просьбы. Не потому, что Он вас ненавидит и не любит. Он хочет что-то донести до вас. Чтобы вы что-то поняли. По-другому что-то Он хочет делать. Вот как тут. Он не дал бизнесменам, чтобы они дали деньги, а Он дал Волгу, которая заброшенная. С этого и начали. Мы начали на этой... Проблема реши. Мы начали на этой Волге сами работать и откладывать деньги на приобретение уже автотранспорта. Мы на водительском служении молимся и на миссионерской школе молимся за, чтобы начался у нас в церкви уже, всем нужен автотранспорт, всем служением, всем. Значит, вот на этой машине мы сейчас зарабатываем, и я свидетельствовал в правобережной церкви, хотел начать служение, водительское служение в правобережной церкви. И после моего свидетельства ко мне подошли братья, и один предложил Мерседес, говорит, нужно немножко позаниматься им, но я даже благословлю вас деньгами на ремонт, делайте. Другой там брат подошел, тоже там микроавтобус у него есть. Есть территория, уже с ямой, с АТП. Потому что он пришел в церковь, увидел, что нет автопарка в церкви. Решил заниматься этим сам. Никто не помогает, ни деньги не дает, ничего. И видите, что Бог делает, пошел делать. Вы видите проблему, будьте ответом и решением. Спасибо вам большое. Добрый вечер. Я хочу засвидетельствовать. Несколько лет назад я просто поступил в университет. И, просто люди подходили, спрашивали совета и говорили, помолись. Я молился, и все поступали. И недавно звонит мне мой старый одноклассник и говорит, ты знаешь, я, говорит, поступаю в Гарвард, Мидлбери колледж. Это один из самых престижных вузов в мире, если кто-то не знает. Он говорит, слушай, говорит, я все сделал. Говорит, я знаю, что не все от меня зависит, есть еще Бог. Говорит, помолись ему, говорит, чтобы я прошел. Говорит, ты знаешь, я помолюсь, говорю. Но не забудь, говорю, что это Бог в твоей жизни сделал. Не забудь его поблагодарить. Он такой, говорит, если поступлю, то, говорит, за мной. И я помолился, говорю, Бог, если есть твоя воля, пускай оно так и будет. И потом я ему звонил в субботу утром через неделю. Он как раз должен был в субботу результат узнать. Он поднимает трубку, заикается. Я говорю, что такое? Он говорит, ты меня разбудил, я сегодня ночью не спал, ждал результата. И мне пришло с Америки стипендия на обучение. И его взяли в Гарвард. Он единственный с Украины поступил. Молодец. Разрешай проблему людей дальше. И Господь через это, ты еще не знаешь, какую степень тебя выведет. Слава Богу. Вы знаете, действительно, самый основной ресурс, который есть в каждом из нас, это Бог. И именно исходя из этого основного ресурса, можно постоянно извлекать все остальное. И вот кроме того, что существует у нас репцентр, я постоянно думаю о том, что надо еще что-то, возместить ущерб, который я нанесла в свое время людям. У меня были очень сложные взаимоотношения с моей бабушкой. Даже можно сказать, антагонизм был между нами. И после того, как она... Между прочим, то же самое. Я вспоминал свою жизнь. Я помню, как я гулял до Бога. Я говорю, как я портил жизнь молодых девушек. Я говорю, и поэтому я буду возместить это всем молодым девушкам в нашей церкви. Буду учить их, чтобы они не попали в руки таких ребят, как я был. Открывать им глаза. Всякие опыты – это ресурсы. И вы знаете, просто Бог положил на сердце начать работу с пожилыми людьми. И я проводила конференцию в России, и когда я возвращалась после этой конференции в купе, я познакомилась с одной бабушкой. И она мне пожаловалась на то, что вот она бежала, упала и выбила все зубы. Я вспомнила, как у моей бабушки была такая же ситуация, как она мучилась, когда она ела. И она мне говорит, что, деточка, эти зубы поставить, это так дорого стоит. А меня на этой конференции благословили, у меня было $100. И я взяла и отдала ей эти $100. И говорю, Господь, я сею свою старость. И вы представляете, в результате этой конференции
Значит, в результате вот того, что произошло, через буквально несколько недель звонит мне одна женщина, которую я вообще не знаю, из России. Ей попалась кассета... Неверующая женщина. Да, неверующая женщина, бизнесмен. Ей попалась кассета с моей проповедью на этой конференции в России, с которой я возвращалась в купе с этой бабушкой. И она говорит, я была так потрясена, я по таким впечатлениям, я хочу вам выслать деньги. Неверующий человек. И высылает мне... Потому что мы с вами не оцениваем проповеди, которые мы слушаем. Не оцениваем. И она мне присылает, вы представляете, $1000. Совершенно незнакомый человек. Только кассету. Даже ее в глаза не видела. Только кассета попала. Я посеяла, вы представляете, в маленькую старушку. Она же еще что-то сказала, да? Да, и она мне сказала, что, вы знаете, вы там говорите о том, что вы будете уезжать в Израиль, и я хотела бы знать ваши координаты, и я постараюсь помогать вам в Израиле всем, чем смогу. Бог обеспечивает нас. Но вы знаете, я хочу двигаться как бы дальше. Я когда получила эти деньги, я думаю, ну ничего себе. Причем она мне эти деньги выслала, вот как называется это? Western Union. Да. Вы видите, послушайте, она решила проблему. Людей проповедовала им. Уехала домой, ничего не жажда. Видела проблему женщины, у кого нет зубов. Это самое. Дала ей деньги, эти $100, которые ей дали там. Решила ее проблему. Ничего не думает. Бог-то видит, Бог-то не умер. Когда Иисус собрался решить проблему этих людей, Бог явил силу, умножил его и накормил всех. Когда вы делаете один шаг, Бог уже приготовил кого-то где-то, чтобы просто вы что-то начали делать, который послужит конвейером для того успеха, благополучия, который он имеет для вас. Причем эта женщина пожилая, с которой я ехала, она покаялась. Я ее привела ко спасению, и это оказалась совсем непростая бабушка. Она оказалась, она председатель ветеранок, военных офицеров, в общем, женщин военно-морского флота. И, это настолько все взаимосвязано, поэтому, когда мы не просто пытаемся, а хотим от всего сердца помочь другим людям, решать их проблемы, Бог никогда не остается в тени. Он это видит, и Он всегда отвечает на наши нужды. Я даже хочу дальше пойти, потому что, когда я получила эти деньги, и вот я сразу отдала 20, и думаю, вот хорошо, у меня уже на Израиль собирается какая-то сумма денег. И думаю, нет, мне нужна там будет квартира. А вы знаете, моя мечта, я хочу, чтобы мой пастор имел дом. Я так хочу этого, вы даже не представляете себе. И я решила остальную сумму, $800, посеять в дом пастора. И я верю, что там в Израиле у меня тоже будет дом. Да, Наташу нельзя обыграть. В каком деле? Что? Тебя нельзя обыгрывать. Нельзя тебя переиграть или обыгрывать. То есть ты всегда достигаешь и догоняешь и перегоняешь. Спасибо. Но, может быть, поэтому кто-то и думает, почему это вроде бы не совсем грамотная женщина, простая, так это вроде непонятно. Чего Бог именно ее Бог поднял до такой степени? Почему именно Наташу Бог поднимает? Наверное, что-то вы увидели в этом сегодня. Будьте заинтересованы, чтобы искренне просто отдавать себя и свою жизнь, решение проблем людей. И вы увидите, что Бог настолько вас поднимет. Не то, что решит ваши проблемы, это то, что Он решит ваши проблемы, естественно. Но Он настолько поднимет вас, выше ваши ожидания. И слушайте сюда. Наше заблуждение именно в этом заключается, что мы все
забеганы, решая лишние и собственные проблемы, они зная, что занимая собою, приводим себя только к тупику. А занимаясь проблемами другими, обеспечивая им ответами, мы себя закладываем залог успеха. Это вот Божья логика. На вам Божья логика. Что хотите, то же с этим делаете. И вы увидите, не только квартира у нее будет в Израиле. Потому что Дом. нельзя сеять в жизни помазанника, чтобы не получить ошеломляющие результаты. Аминь. Принимаю как пророчество. И я хочу сказать, что действительно ресурсов много. Даже то, что вот квартира есть, это уже ресурсы. Очень многие люди ходят без квартир. И когда я начинала реабилитационный центр, у меня ничего не было. Но я думала, Боже мой, зачем я буду ждать, пока будет это помещение? У меня же есть квартира. И я, не задумываясь, предоставила свой дом для репцентра. Но я хочу вот обратиться, если вы хотите, я начала и не закончила свою мысль. И теперь вы представляете, я начала дома, в таких условиях, иногда по 30 человек набивалось в мою квартиру. И сегодня, через 8 лет, я тогда стояла, я очень много молилась, я очень много постилась за развитие репцентра. Я однажды постилась 63 дня. Мы с пастором брали посты перед каждой телевизионной передачей, по 21 день постились, по неделям постились, чтобы сегодня столько людей... И сегодня есть результат, мы видим этих людей. Но самое основное, вы знаете, Бог подарил нам реабилитационный центр. И я буквально вот неделю тому назад, я ездила принимать первый корпус, и я была просто сражена наповал любовью Бога к этим людям и ответом Бога о том, что насколько Он верен, как Он отвечает на наши молитвы, как Он реагирует и как Он проверяет нас долготерпением в малом. 5 гектар земли в лесу, не в лесу, а в парке таком, свежий воздух. И еще решили построить здание с нуля. Один корпус только $50 000 стоит. Если бы вы видели этот корпус, лучше, чем моей квартиры. Это вы даже не представляете себе, какой это будет стационар. И я упала на колени, и я благодарила Бога, и я поняла, что вот теперь я спокойно могу уезжать. Что родилось то, о чем я столько лет мечтала. Слава Богу. Давайте помолимся. Но тот действительно желает, чтобы то, что Бог заложил в него, было реализовано наконец-то. Скажите, я не пропаду, я исполнюсь. Я не подведу Бога, я обрадуюсь Его. Господь, Ты что-то вложил в меня. Я не хочу быть как этого неразумного, который спрятал свой талант. Я хочу видеть, что у меня есть, и видеть проблемы людей, и служить им решением. Ты видишь мое желание, Отец. Помоги мне развивать, обнаружить и использовать свои ресурсы. Господь, своим духом помоги мне во имя Иисуса Христа. Отец, я молюсь за моих братьев и сестер. Они услышали. Что-то, может быть, я открыла им. Дай им силу, ревность, энергию, порыв, жажда, быть теми, которые будут предлагать решение проблем людей. И по мере того, как они пойдут и будут помогать, обливай их чудесами Твоими. Иди им навстречу 10 миллионов раз больше папапето, которые они предпримут. Подними их и преврати эту церковь, Господь, в источник влажного пажития.
который обеспечит и накормит всех народов земли. И Украина опять станет житница мира. Не только духовно и материально. Во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал: послушайте. Послушайте. Я чувствую, что я должен это вам рассказать. Бог мне дал видение, сон об этом семинаре сегодня ночью. И это пророчество для каждого из нас. Кто послушает, может кто-то примет это верой, и это сбудется в его жизни. Это то, что произойдет по-любому после этих семинаров. Поэтому внимательно послушайте. Я видел себя как будто в Африке, где я уже был, мое село, где все было как практически развалено. И я был там, действительно, мне было жалко, что нужно будет где-то 30 лет, чтобы понять это село. Но я им давал маленький, просто что-то, что у меня было, $100, $200. И как будто это там. Но я понимаю внутри себя, что это не физически. Это, я знаю, что Бог мне говорит про этих людей. И Бог мне говорит, что это село, это как мы с вами. Это как пустыня, это как развалина после войны. Что в основная масса церковь в таком состоянии. Как не то, что нищеты, а как не решительно, нету никуда, как будто нету перспектива, как будто, чтобы сделать прихожан церкви богатыми и состоятельными, нужно многие годы, 30 лет, чтобы поднять экономику и возродить людей и страну, как будто понадобится много год еще. И в этом селе, потому что я давал им 2 раза, посещал и давал им какие-то ресурсы, как семья я посеял. И когда я вернулся, вроде бы я вернулся туда в Африку, одному из человеку, кому я так жалел, потому что у него вообще ничего не было, ни работы нету, ничего нет. Он просто пропадал. Нормальный человек, может быть 45 лет, но он ничем не занимается, ничего кушает, еле-еле, себе одевается, или даже кушает. Ничем не занимается. Тут он меня встречает, одетый, красивый. И показывает мне, и водит меня по всему этому селу, деревне. Все как поле, засеянное пшеницами. Как будто все село, там где было столько лес раньше, стало как поле, огромное поле, километрами. И все посеяно пшеницами, которые уже поспели, которые они уже продают и уже зарабатывают такие деньги, делают импорт, экспорт, но в другие страны. И это село стало такое развитое, как Западная Европа, развито. И Бог мне говорит, вот это все пшеницы, которые рассеяны, это все члены твоей церкви. Это были те развалины, они сейчас находятся как бы в состоянии этой развалины. И я тебе даю эти учения, чтобы ты дал им. Эти учения, которые ты даешь, это как бы те деньги, которые ты даваешь, это твое семя. Ты сеешь в этом развалине. Я удивлю тебя. Развалины это превратится в великие, огромные поле земледелия. Превратится в возросший урожай, поспельные пшеницы. И эти народ, которые сейчас окружают тебя, как бедные, нищие, простые, они по одному, кто-то из них начнет, кто начнет из них, кто смеет поступать, кто рискнует даже, что-то начинает поступать, потому что ты научишь их. Ты увидишь, действительно, эта страна нужна 30 лет. Бог мне дал откровение. 30 лет, чтобы люди могли начинать жить нормально. Это при самом лучшем правительстве.
А так она может дойти до 300 лет. Бог не во сне это говорит. От 30 до 300 лет, чтобы возродить Украину до нормальной жизни. А 30 лет многие уже нету живых. Но Бог говорит, но за 3 года я сделаю, чтобы эти люди, которые будут поступать за твое поэтому слово, которое ты учишь, чтобы это стало это поспелое поле, которое будет кормить не только свою страну, кормить не только свои семьи, но которое будет помогать другим, и которое будет еще экспорт, другие страны, другие государства кормить, потому что они послушали тебе. И Бог мне, как бы мне говорит спасибо в этом сне, что не жалей себя. Тебе бывает тяжело. Тебе кажется, что тебя не воспринимают, не понимают, не берут, как хотелось бы тебе. Он говорит, но ты занимаешься, ты не уставай, Бог мне говорит. Не уставай, не сдавайся. Продолжай сеять в этом поле. Найди стратег, который подхватит. И то, что я тебе показал, сбудется. Огромное поле урожая, которое обеспечит не только нации, но которое станет источником возрождения всей Украины, а потом прикоснется к нациям мира. И я думал, неужели эти простые проповеди? Ну, то, что я просто делюсь, то, что мне открыто. Говорю, вот это вот, то есть те семья, они сосеются. Я еще ободрить вам взять эти кассеты. Как бы то 2 раза, это 2-й раз. Семья величия. Возьмите эти кассеты через мудрость. Как завоевать свой мир через мудрость. И эти. Просто дарите людям. Просто дайте неверующим. Дарите всем. С этого начнется возрождение нашей нации. Я не забыл за это. Вот сейчас Бог мне только напомнил. Хотя утром Бог мне сказал, расскажешь им. Но я забыл. Вот сейчас, во время молитвы. Но Бог мне говорит, расскажи им теперь. Это то, что будет. Если кто смеет поступать по этому слову, тот пожнет такие плоды, о которых я не мечтал.